Как прекрасно. Птички поют, пальмы виднеются. Еще добавилась вот эта пальма, утреннее, так сказать, инженерные изыскания индийца по поводу переноса окна воодушевили меня на переноса стенки вот этой вот прозрачной. И в предыдущих видео я записал, как его перенес по корявому, по-быстрому, ну лишь бы сделать сразу, вот как идея пришла, сразу взял и сделал. А потом лежу дальше, курю в гамаке и понимаю, что уже пришло, короче, логическое мышление. Вот. И логическая инженерная мысль в совокупности с опытом ночевки в джунглях в сильный ливень, где и не выйти из джунглей ночью, и дождь льет не только сверху, но и ветром задувает сбоку, то есть боковой дождь. Вот. И опыт жизни в прошлом году в монсуне подсказал мне вот такую вот инженерную мысль о том, что этот тент можно до конца использовать и превратить стену в крышу, в прозрачную крышу, на которой прекрасно также можно будет созерцать дождь, но которая еще и будет выполнять функционал гаража и отгородить себе побольше пространства не только для себя и для мусора, но еще и для моих коней, которые стояли вот под этим тентом. И каждый раз, когда надо было куда-то выезжать, надо было открывать тент, закрывать тент, когда вечером приезжаешь уже под дождем. Он пачкался, и в общем все это было крайне неудобно. А теперь тент превратился в стену, стена превратилась в крышу. Вот такое вот искусственное сооружение выполняет функцию декоративной и подпорки, чтобы крыша была натянута и прямая. И теперь у меня есть огромное количество пространства для того, чтобы в монсун заниматься еще одним своим проектом. Байк для путешествий. Вот я начал вот такой вот багажник ему сделал, кресло одноместное, чтобы ехать и как на диване. И полноценно сюда рюкзак мой встает, по бокам кофе, когда они будут. И байк, и скутер. И вот так вот он издалека выглядит. Огромненький гаражик. Останется сделать вход, тоже какую-нибудь пленчатую дверцу. Ну, это мы потом придумаем, так же, как и сюда. Я намерен сделать какую-нибудь пленчатую дверцу. Вот так вот это выглядит со стороны. Полноценный гаражик, причем индийские технологии, созерцая, вот все вокруг нас валяющееся, все, что в России называют мусором, здесь является строительным инструментом. И я аккуратненько все это дело, аккуратненько. Вот теперь это аккуратненько, и там сейчас за веревочку подвяжу. Вот. И вот так вот аккуратненько это дело все запаковал, прижал камнями, всяким шифером, листвой для эстетики закидал. Все аккуратненько натянуто, все аккуратненько. Водичка будет скатываться. Вот. Это мне будет позволять вот здесь вот созерцать прямо ручьи, реки, водопады. В крышу созерцать небо, звезды и молнии. И, собственно, легко заезжать домой. Я уже практиковался на своем большом ЛНЖ. У него радиус поворота большой. Вполне себе вписывается прямо в гаражик. И даже если дождик идет, я сразу в гараж заехал. И все, прикрыл вот эти шторки будущие. И уже сразу вход домой. Вообще прекрасно. Не под дождем ходить. Прямо из дома выход в гараж. Вот такие вот красивые, в первую очередь функциональные, потом эстетические, приятные глазу, чтобы не отвлекаться от творческих различных мыслей.
Вот. Технологии индийские. Спасибо, мама Индия.